Всем привет! С вами я, Ира, и сегодня мы с вами будем готовить тосты с сыром, но не с обычным, а с плавленным. То есть мы будем готовить из обычного тертого сыра, а потом будем, э, будет этот сыр плавиться. Итак, для его приготовления нам понадобится хлебушек, терка, э, дальше вот, сыр, но я уже сейчас его буду тоже тереть опять. Значит, надо, значит, ножик, ну, чтобы отрезать хлебушек. Вот. Я, я, уже терла сыр, вот сейчас будем опять. Значит, надо натереть его на мелкой терке. Так. Я не буду вам показывать просто, как я буду тереть. Так. Так,

Так, я сейчас другой ножик возьму, а то этим плохо резать хлеб. Сейчас. Фу. Возьмем ножик для мяса. Так. Сейчас. Вот, берем, значит, один тостик. Так вот у нас нет. наш нет. тостер. И кладем туда, ну, один пока бутерброд. Хотя бы сейчас проверим, вкусно ли получится или нет. Прям так. Да. Ой. Да. Да, уже садится батарея. Но сейчас мы с вами уже буквально вот... Так вот, преется там все. Давайте пока сейчас... А... Так, сейчас. Надо, чтобы он хорошенько нагрелся. Сейчас поставлю на темный. Так, ну... Сейчас. Угу. Да, да, да. Так, вот он хлебушек Я вот эту штуку поддерживаю, чтобы она вдруг не выскочила Прям на камеру Сейчас. Так, ну вот у нас У нас хлеб уже готов Опа! И он прям выскакивает прямо вот сюда и пока хлебушек горячий, нужно быстро-быстро выложить Вы на него. Делаете? сыр. Нет, нет. Так, и сейчас вот... То, что, не надо было ему эту картину, что ничем хорошим это не закончится. Коль, ну вот почему ты такой упрямый? Вот. И теперь надо подождать, пока у нас наш хлебушек еще ну, вот, расплавится. Может его усыпить, чтобы не мучиться? Слушайте, а что ты за хрень вы мне воткнули, а? Э -э -э. Так в сон тянет, хотя я еще и не обедал. Э-э-э, насчет усыпить я пошутила. Не волнуйся, просто обезболивающе. Да. А, а мне эту штуку с собой потом можно забрать? По mm. полный? Очень вкусно. Я вам серьезно, доктор, mm. Вкусно очень хлебушек. Вот. Ну, я же пришла пока в большую комнату. Ой. Mm -hmm. Очень вкусно. Вы поставьте на большую температуру, чтобы хлеб у вас не сгорел, а стал очень горячим. Тогда сыр расплавится и будет даже хрустящая корочка. Я так уже делала, но сейчас вот у меня сыр почему-то не, не очень хорошо плавится. В общем, если вам понравилось это видео, ставьте лайки. Если не понравилось, ставьте дизлайки, пишите в комментариях, если хотите еще какой-то рецепт. Вот, э, ну вот, любой рецепт вы можете сказать, ну, несложно, я имею в виду, какие-нибудь бутербродики, салатики. Я как-нибудь обязательно сниму это видео. Не забывайте подписываться на мой канал. С вами была я, Ира. Ой, Ира. Всем пока.